А правда, что дешевая краска всегда плохая? Не спеши с выводами. Да, дешевые составы часто ложатся неровно, быстро тускнеют и боятся влаги. Их хватает на сезон, но и то не всегда. Но если ты красишь, например, временную стену на даче или забор под замену, то зачем переплачивать? Другое дело – ожидать от нее ровного стойкого покрытия на кухне или в ванной. Тут чуда не будет. Но не стоит думать, что дорогая краска – это всегда эталон. Внутри могут быть те же компоненты, но с накруткой. Поэтому краску надо выбирать не по цене, а по составу и по назначению. Укрывистость, влагостойкость, прочность. Читай состав, смотри на расход, изучай, для каких поверхностей подходит. И подписывайся на канал, чтобы всегда получать лучший результат без лишних трат и разочарований.